Добрий день! І знову Ерсаху вівторок. Сьогодні ми не у кафе Асті. І сьогодні Ващенко Світлана з вами, лідер компанії Ерсах. і питання буде розібрано: чи потрібен Ерсах чоловікам? І сьогодні у нас у ефірі в гостях чоловік Міхаїл. Міхаїл, скільки ви користуєтеся? Повітайтеся! Добрий день. Ви користуєтеся? Користуюсь ірсах. Скільки років? Десь два з половиною. Два з половиною роки Михаїл користується ерсах. Якими ну, засобами ви користуєтеся? Які ви любите? Всі шампунь, жидке, мило, Бади. Ага, бади. А чи відразу ви стали користуватися БАДами? Ні, не відразу, але став. Зараз. Тут мимо нас люди приходять. Дякуємо. Це мамочки, так гуляють з дітками. І не відразу чому? Навіть не було в ці бади. Никто mm -hmm. же не, не мог подумать, что они действительно приносят пользу какую-то. Можно обходиться без лекарств одними БАДами. Mm -hmm. Вообще, сто процентов. А что такого, ну как, произошло, так, да, когда, что изменило вашу думку? Когда мой тесть слег в серьезной больнице, с э, серьезной болезнью, вот, Ему прописали бат. Мы покупали его в аптеке, но он нисколько не приносил ему пользы. Потом мы взяли этот же бат. Это билоба, да. Эту же гинкобилобу мы взяли э, позднее в, в Версаге. И буквально на третий день он встал и пошел. Ты куда? Гулять, а как гулять? Он до этого ну, почти лежачий был. Ты куда? Вялый Гулять? Такие, да? Вялый, да, Погано уставший. соображал. Так. А тут на третий день пошел. Все, меня как озарило. Угу. Я после этого, честно говорю, я начал пользоваться БАДами. Угу. Начали закупать БАДы, а в подарки брать все остальное. Так что всю кухонную химию мы поменяли на ИРСах. Угу. И довольные, угу. очень довольные. А чему поменял? чем это ну, ну, яка причина была тому, что став менять. Давайте возьмем фейри, да, классная штука, классно моется, но через несколько дней, если тарелки не мыть и не брать, они становятся липкими. И вот это липкое, оно попадает в желудок нам. Желудок останавливается и начинает плохо работать. Угу. Вот, это, это химия. А финансово? Ой, извините, перебила вас. Финансово. Я как-то не подсчитывал, но мы их получаем бесплатно, как финансово. Я беру бады за деньги. Да, бады не дешевые, но получается, я беру два бада и беру четыре там загально прибирания, допустим, шампунь, мыло порошок. и порошок. И вот это, это все получается бесплатно. А если приплюсовать к тому, что я оплатил, ну получается в среднем ну, дешево получается. Угу. И я не так часто, не так быстро его использую, поэтому мне надолго хватает. Концентрат. Да, это угу. концентрат. Допустим, взять мыло литровое, это то же самое, что 3-4 литра обыкновенного мыла. И оно. оно Смыляют все. Я на работу взял, на работе вымазываюсь мазутой часто. Вымыляют чистой холодной водой, теплой водой. Оно все вымыляет. Сказка. Для меня это сказка. Это найденное, очень хорошее решение. А, дякую, Михаил. А вот э, мы начали с того, что для мужчин. Есть какие-то рекомендации с вашей стороны, те, чтобы вы... Человекам бы порекомендовали, тем, что спортом, допустим, занимается, або еще какие э, потребности вы решили? За спорт точно не знаю, не мое дело, я не спортсмен. Но как человек я уже за 60. Ага. Поэтому проблемы, допустим, потенции, да? Я пропил маку три три месяца пропил. Угу. Я что-то вложил. Но извините, я уже больше чем полгода... Пользуюсь той услугой, которую Мака мне предоставила. И, честно говорю, жена довольна, и я довольный. Очень довольный. Мне не надо брать химию, не надо два часа тратить, а потом неделю выхекивать, выхекивать эту химию. Оно не химическое, оно очень-очень-очень допомогает. Так что пользуйтесь, мужики. А можете поделиться, вот вы у кепти, так, э, чьи вы решили, вы решили какие-то вопросы с волосом, Эрсах? Да. Вот, вот здесь вот эта полоса у меня она была лысая. Практично. Практично да? лысая, вот это все, вот это все вырастил мне Эрсах. Долго, согласен. Я почти год пшикал, пил какие-то бады. Сирена, помню. Сирена, да. Вот. Но зато у меня сейчас волос, темный волос вырос, не седой. Вот, вот, здесь, вот здесь он седой, а вот здесь он темный. Да, не очень густой, но он растет. Он растет. Он до сих пор растет. До сих пор пушок, а потом вылазят настоящие волосы. Поэтому эта проблема тоже может быть разрешена. так? Да, да. вот как я день рождения справлял, говорю, мне 61, а Женщина мне поздравляет, я тебя поздравляю с первой 16. То есть 61 это 16, 62 это 26, ну и так далее. Потихоньку растем. Год за 10. Дякую, Михаил. За такі іскрені, щирі, відкриті відповіді, тому що багато людей стикаються з різними проблемами, і, послухавши наш прямий ефір, зможуть м якби, користуватися Ерсах да, проблемку. О, і дивіться, сьогодні е ми дуже були раді з вами побачитися, і я хотіла привітати у прямому ефірі своїх друзів. У прямому ефірі, у яких сьогодні день народження. Це Маковецький Іван. Кривенка Анастасія з нею народження, Міла Луценка, Наталя Терещенко і Дмитрій Міщенко. З днем народження вас дорогенькі. Пока. Пока! <кхід> Или как хочеш? Та ні тразниця, нам надо выйти... Ну, пошли прямо по надавиті. Прямо, а потом да, налево. Да, да.